цены эти на государственными налогами, конечно. Идиот, блин. Я поворотник включил, он, блин, это, летит. О, все, готово. На глазах просто. Да. Да и, опа, и ушел. А в Одессе планируется мерсайт. А в Одессе там вообще пипец. Ух ты! Ой, капец. Ёбаный в рот, блядь! Ой, бля. Ой, Господи, ой, Господи. Скоро надо вызвать. Ебаный чмошник, блин, урод! Ух ты! А как оно? Все мне выебать. Пиздец, блядь. Нет. А я не слышу, я, блядь, не слышу. Произошло возгорание старых деревянных ящиков от боеприпасов, отметили в ведомстве. Была проведена эвакуация населения близлежащих домов.
Лондон сохранил звание самого популярного города среди туристов. Об этом говорится в докладе международной компании MasterCard, составляющей... Пидорас ты ебаный!